Здравствуйте, дети! Я Стив Уильямс, рейнджер месяца в этом национальном парке. Ничего не говоря о ребенке-инвалиде. Ничего не говоря о ребенке-инвалиде. Мои уроки исправят вашу безрукость. Класс. Теперь всем неловко. Так-то лучше. Сегодня я научу вас разводить костер, используя кремень и сталь. Ух ты, какая роскошная вожатая. Сражу ее наповал. Это не так уж и просто. Черт подери. Так, детки, у настоящего специалиста по выживанию всегда есть план «Б». Еще немножко осталось. Только вы можете предотвратить лесной пожар! Не двигайся! Я собью пламя! Мне нравится.